Слава Богу, дорогая церковь, приятно находиться на месте, где прославляют Господа, где люди собираются в одном духе воздать действительно славу и хвалу Богу. Я для вас незнакомый человек, но ваша церковь для меня очень дорога. Почему? Потому что когда-то, когда я женился, жена бабушка моей жены была членом вашей церкви. Она была тем человеком, которая входила в двадцатку, кто начинал эту церковь, начинал это строительство. И было прекрасно, знаете, я родился не в верующей семье. Я родился в семье, где не почитали Бога, то есть обычная такая советская семья. И обо всех этих традициях, обо всех вот, о хвале, о поклонении, обо всем этом я узнавал от нее. Я видел, как она живет, я видел ее молитвы, я видел ее заступничество. Конечно, к этому всему я относился, знаете, ну бабушка, знаете, они все верят, они все как бы надеются, потому что у них сил нет, а я молодой, у меня успешная работа, у меня успешный бизнес, у меня все хорошо. И это было до одного момента, пока в мою жизнь не пришли испытания. И эти испытания были знаете, через детей. Бог дал мне дочку, потом родился сын. И, знаете, происходит, когда ты надеешься на что-то, Бог разрушает эти ценности. Я надеялся на деньги, я надеялся на знания врачей и так далее. Но моя дочка, это была осень и она, играясь на улице, знаете, рассекла себе, ну, как дети бегали, рассекла себе подбородок. И, естественно, когда она начинает заживать, дети это сдирают. И она занесла туда грязь, началась такая стрептодермия, знаете, по всему лицу. У нее даже начали волосы выпадать, ну, вместе с этими. Это было, конечно, страшно смотреть. А когда родился сын, Uh, у него такая болезнь, я даже не знаю, как она называется. Он немножко переношенным был, и получается сухость кожи. Вот когда на каждой складочке, чтобы, ну, она, когда она открывается, начинает идти кровь. Это было на всех складках. Ну, мы естественно обратились к врачам говорим, э -э, пожалуйста, помогите. Начинают, знаете, присыпки и всякие вот эти мази, которые на основе спирта. Естественно, это у детей это вызывало еще большую боль и так далее. И когда мы мазали ребенка, то я смотрю, моя жена начинает шататься, я смотрю, она теряет сознание. Но ну, от этой боли, представляете? То есть я думаю, что мне делать? На, на деньги... Покупаю лекарства, они не помогают. На врачей, врачи разводят руками, не знаю, что делать. И вот бабушка, которая, знаете, молилась и говорит, Слушай, есть один, есть Бог, к которому надо прийти, есть Бог, который э, может решить твою проблему. И знаете, я тогда задумался, и действительно, э, мы пошли в церковь, мы еще тогда ну не были членами церкви, это было в церкви Филадельфия, мы еще тогда снимали в здании церковь снимала в больнице актовый зал. Мы пришли и говорим, вот мы хотим, чтобы церковь помолилась за нас. У нас есть вера, что будет исцеление. И действительно, церковь помолилась, пастор нас не сказал, что вы, вы там не члены церкви, идите. Нет, он принял нас с любовью, и мы церковь помолилась. И вы знаете, в одном, ну не то, что в одно мгновение, вот, не, не чудо произошло, но буквально за неделю мои дети стали здоровы. Слава Богу. Это великое такое благословение, когда я задумался. Над будущностью своей, знаете, когда я задумался, что действительно есть помощь, которая рядом, есть помощь, которую надо просто начать искать, начать общаться с Богом. Я начал постепенно познавать Бога. Я начал водить детей в церковь на воскресную школу. И потом я покаялся, принял водное крещение. И слава Богу, сегодня я дьякон в церкви в Филадельфии это великая благодать. У меня уже есть пятеро детей, у меня есть уже внучка, вот эта, вот эта дочка, которая которая болела уже внучке, он вчера было 7 месяцев. Это прекрасное благословение. И, э... Брат Владимир, но ты назови ту бабушку, как звали, Паша, а, Паша. Бабушка Паша, да, Паша Степановна, да. Да, да, да. Маликова Прасковья Степановна. Так что, Спасибо. И многие из вас сестры поддерживали ее. Она, как вы знаете, кто ее знал, она плохо видела. Естественно, это был человек, который горел все время служить, который всегда говорил о Боге. То есть это не И Она с любовью это делала, не то что там с каким-то там упреком или это. Она всегда с любовью это делала. И я благодарен тем сестрам и братьям, которые молились за нас, которые действительно вот пронесли нас на вот или меня и мою семью вот, действительно на руках молитвы. Вы знаете, это прекрасное такое благословение. И я хотел бы зачитать одно местописание, это в римлянах 10 глава, 13, 14 стих. Ибо всякий, кто призовет имя Господнее, спасется. Но как призвать того, в кого не уверовали? Или как веровать в того, о ком не слышали, или как слышать без проповедующих? То есть э, смысл в чем? Бог хочет спасения для всех нас. Но, естественно, должен быть проповедник, должны быть слушатели и должны быть те, кто уверует в Господа. И когда мы берем Слово Божье, когда мы берем Библию, мы очень много видим истории из жизни. Да? И вот такая параллельная история, где человек стал путеводителем к спасению, это в книге Руфь она открывается. Начинается эта книга с того, что что люди э, на земле, э, на земле обетованной э, пришел голод, потому что люди отступили от Господа, пришел голод, пришли испытания. И одна семья, э, семья выходит из этой земли и идет в землю, где поклоняются идолам. Это семья... Имя Человека этого Лех, имя жены его Неаминь, а имена двух сынов Махлон и Хелион. Это вот семья, четыре человека, муж, жена и двое детей выходят в землю спасаться от голода. То есть это в определенном мере это идет отступничество, да, отступничество от обетований Божьих и так далее. Но... Самое интересное происходит потом. Самое интересное, что когда люди отступают, они сталкиваются с очень большими проблемами. Эти проблемы пришли, умирает вначале муж Эмили, и потом умирают два ее сына. Сыновья за это время успели э, жениться, у них были две невестки. Да. И получается, что проходит 10 лет, Немиль э, хочет возвращаться обратно. Обе ее невестки идут вместе с ней. Но она говорит у меня ничего нет. И действительно у этой женщины ничего не было. У нее не было имущества, у нее не было мужа, у нее не было ничего. У нее были сыновья, которых она тоже потеряла. Остаются две невестки, с которыми нет никаких связей. Но вот представьте, люди выросли на одной земле, в одних традициях в одних привычках, во всем, даже в поклонении совершенно другое. И есть, она идет в другую страну, где славят истинного Бога. И вот одна невестка остается, но вторая говорит, вот ее слова ⁇ это прекрасное для нас свидетельство, что как люди, отрекаясь или оставляя все, идут к Господу. Я зачитаю это Руф, первая глава, 16 стиха, 16-17 стих. Но Руф сказала, не принуждай меня оставлять тебя и возвратиться от тебя. Но куда ты пойдешь, туда и я пойду. А где ты живешь, жить будешь, там и я буду жить. Народ твой будет моим народом. И твой Бог моим Богом. И где ты умрешь, там и я умру. И погреблена буду. Пусть то и то сделает мне Господь, и еще больше сделает. Смерть одна разлучит меня с тобою. Она стала твердо верить. Верить и держаться за Неемиль, вот эту свою свекровь. И получается, что? То есть, что могло связать? Вот вы представляете, оставить свой дом и идти в совсем другую землю. Я думаю, что Неемиль была для нее примером. Примером молитвы, примером жизни, примером общения с Господом. И она увидела вот это зерно, эту жемчужину, да, которую давала ей Неемиль, и она сказала, я отрекаюсь от всего и иду за тобой. Это прекрасное для нас свидетельство вот этой жизни. Я говорю, как моя бабушка, Паша, так и для каждого из нас кто-то был, наши родственники, наши знакомые, кто нас привел ко Христу. Именно эти молитвы, именно это благословение. И очень, то есть можно жизнь любого верующего человека разделить на три таких основных этапа. Это первое, это жизнь до покаяния, когда человек живет, не понимая ценности крови Иисуса Христа, не понимая этого искупления. Потом, когда он принимает это, и это прекрасно, когда наши имена записаны в книге жизни, прекрасно, когда мы осознаем Божью любовь, когда мы стремимся, мы прославляем Его. Второй этап ⁇ это водное крещение, когда мы обещаем Господу чистую и добрую совесть. Это прекрасно. Но на этом не останавливается жизнь людей. Еще надо... Э -э иметь какое-то служение, приводить других людей ко Христу, то есть брать и действительно молиться, показывать пример в жизни, потому что, знаете, вот хуже всего, знаете, с нашими проповедовать нашим родным и близким, они знают все наши недостатки, они знают все наши э, э, такие стороны, которые мы не всегда выносим на показ. Поэтому э, вот э, что касается, как Иисус, вот если мы возьмем Матвея 4 глава, 23 стих, где говорится суть служения Иисуса Христа на земле. То есть, что Он делал. Я сейчас зачитаю. Матвея, Матвея 4, 23. И ходил Иисус по всей Галилее, уча в синагогах их и проповедуя Евангелие Царства, и исцеляя всякую болезнь и всякую немощь в людях. Тут говорится, что Иисус не сидел дома, Он ходил, то есть не к Нему приходили, Он ходил по всей Галилее, Он ходил по земле. Следующее, что он делал, это он учил, научал, то есть как правильно жить, как правильно поступать, как правильно общаться с Богом и проповедуя Царство. Это, это основная наша задача, вот как верующий, как последовать, как Церкви Божией. И Пусть Бог благословит нас, чтобы мы были такими же свидетелями для поколений, которые у нас есть, чтобы мы были свидетелями для наших детей, для наших близких, для наших соседей и для тех, кто вокруг нас. И сегодня, вы знаете, в нашей стране она переживает очень тяжелое такое состояние, состояние войны, и вот мы в нашей церкви, и я знаю, брат Саша занимается, у вас в церкви это служение в госпитале, это прекрасное служение, и мы его начали еще с сентября, где каждую субботу мы приходим, общаемся с ребятами, которые ранены, которые, знаете, в чем-то уже сокрушены. И вот это служение, мы уже пообщались, я вот по прикидывал где-то больше двух тысяч человек. Вот, ребят, с которыми мы можем это делать независимо от возраста. И молодые люди ходят с нами, и пожилые люди, кто может нести благую весть о Евангелии, кто может общаться, выслушивать их боль и молиться за них. Все мы собираемся, идем и молимся. Это прекрасное время сегодня приводить людей ко Христу.